Всем доброго вечерочка! С наступающим Новым годом! Поздравляю! Давно нас не было, вот решили на Новый год записать видео традиционно, так как мы каждый год снимаем. Вот решила снять видео сегодня опять. Наша вся семья ждут меня, только накрыли стол. Сейчас будем кушать. Этот маленький нас тоже ждет. Маленький. Вот. Всем привет! Привет! С наступающим Новым годом! Молодец! Ну, на столе, как обычно, у нас традиционно картошка, селедка под шубой, бутерброды с икрой и с красной рыбкой, оливье, мяско и там еще рулетики вот там в конце стоят. Все, пожелаю всем, ну, будете уже смотреть, конечно, уже будет Новый год, уже наступит Новый год. Поэтому я вам желаю в новом году всего самого-самого хорошего, а особенно крепкого-крепкого здоровья. Все остальное будет. Если нет здоровья, то и ничего и не надо. Поэтому я вам всем-всем желаю самого-самого хорошего, крепкого здоровья. Наша елочка. Все. Ждут, уже не могут дождаться. Собачка наша уморилась.
бедненький. Пусть провожает розовым взглядом, смотрит вам вслед Юра. Пусть все на свете свет, пусть доверяет тайны свои, больше не надо. Мне этих бед, как жалко, что его больше нету. Из твоего подъезда, пацаны, не нужно по ночам с тобой ушляться. Уж лучше посмотреть спокойно сны. И розовый закат, и летний вечер вполне со мной согласны. Так и знай, и можешь верить мне, ни за что на свете не подойду к тебе. Забудь, не вспоминай. Пусть твои окна смотрит беспечный розовый вечер. Пусть провожает розовым взглядом, смотрит вам вслед. Пусть все насмешки терпит твои, пусть доверяет тайны свои, больше не надо. Мне этих бед. Детство, детство, ты куда бежишь? Детство, детство, ты куда спешишь? Не наигрался я еще с тобой. Детство, детство, ты куда, постой? А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. Итак, теперь у нас настал Новый год. Поздравляем теперь всех-всех-всех с Новым годом, 2023 годом. Особенно внимательные заметили, что у нас неправильные стаканы или фужеры, или бокалы. Это не для шампанского, это для вина вообще-то. Ну, Слава не нашел для бокалов. Это не шампанское вообще. Это шампанское, да, это шампанское, но неправильные эти. Ну, неправильное шампанское. Неправильные стаканы. Так что всех, неважно, какие стаканы, какие бокалы, или фужеры, или еще что-то. Самое главное, мы вам желаем всем счастливого, здорового Нового года, крепкого-крепкого здоровья, мир, чтобы все закончилось, вообще во всем мире был мир, радость, счастье, любовь и столько хорошее. Очень-очень после всех, столько годов, лет прошло, трудных, тяжелых, то корона, то еще что-то, и прошлый год, это ужасно. Так что я очень всем нам желаю, чтобы следующий год был поспокойнее, счастливее, и все, чтобы были живы, здоровы и... Просто. И что еще? Самое главное, чтобы плохое закончилось, хорошее началось. Да. В семьях и во всем мире. За вас всех. За мир, за любовь, за здоровье. С новым... 2023 годом. Это спонтанно сейчас было. Все. С Новым годом!